Внешне богомолы похожи на гостей из других галактик, а бесстрашный нрав этих насекомых вызывает удивление и интерес ученых многих стран. Однако что будет, если на глаза ему попадется соперник не менее опасный, чем он сам? Этот паук питается многоножками, улитками и другими пауками, но сможет ли он дать отпор богомолу? Его врожденные навыки с легкостью позволяют получить добычу прямо в свои лапы. Челюсти без труда удается прокусить прочный экзоскелет паука. Богомолы настоящие мастера засады, поэтому нападут они только в том случае, если почувствуют нужный момент. Шестое чувство явно подсказывает ему, что дело плохо. Даже в схватке с двумя пауками богомол удерживает доминирующее положение. Не испытывая дискомфорта, богомол сжимает свои смертельные тиски, не давая и шанса огромным паукам выбраться из его лап.